нет, та, которую я знал, не существует. Она живет в высотном доме с добрым мужем. Он выстроил ей дачу. Он ревнует. Он рыжий перманент ее волос целует. Мне даже адрес, даже телефон ее не нужен. Ведь та, которую я знал, не существует. А было так, что злое море в берег било, гремело глухо, туго, как восточный бубен, неслось к порогу дома, где она служила, тогда она меня так яростно любила, твердила, что мы ветром будем, морем будем. Ведь та, что злое море в берег било. Тогда на склонах астролистник рос колючий, и целый месяц дождь метался по гудрону. Тогда под каждой с моря налетевшей тучей нас этой женщиной сводил нежданный случай и был подобен песне, беду, тону. Ведь на космосе остроить не просто. Бедны мы были, молоды, я понимаю. Питались жесткими, как щепка пирожка. И если б я сказал тогда, что умираю, она до ада бы дошла, дошла до рая, чтоб душу друга вырвать жадными руками. Бедны мы были, молоды, я понимаю. Но власть над ближними ее так грозно съела, как подлый рак живую ткань съедает. Все, что в ее душе рвалось, металось, пело, все перешло в красивое, тупое тело, и даже бешеная прядь ее со школьных лет седая от парикмахерства их прекрас позолотел. Та женщина живет с каким-то тайным горем, где ей нужно брать все вещи, что судьба дарует, все принижать, рвать и цветок, и корень, и ненавидеть мир за то, что он проспорен. Но в мире больше с ней мы страстью не поспорим. Той женщине не быть ни ветром и ни морем. Ведь та, которую я знал, не существует.